you mm -hmm. Передадите. А, сын. Понял. А тут есть люди? Люди написаны. А что он не выходит? Девятый, так? Червяный. Короче, мы тут выгружаем все ящики. И у нас доверенная людина. Им все раздать. ямпы или вам очень благодарны за допомогу. що ви нам допомагаєте, не залишаєте нас в біді. Я вуличний, вулиця Партизанська, дуже вітаю і вдячний за людей, і за те, що ви нам допомагаєте. Так, дякуємо вам, Ну, вишили, я не знаю, штук 50, більше, більше, більше. Це... Какой стоїть? 50, 51, 52, 79, 60, раз, два, три. 64. Все. 64. Да. Все, до зустрічі. До Ну, туда нельзя было проехать, да, мы тут дебрями обижали через это. Да, Здравствуйте, бабушка. Мы вам гуманитарную помощь привезли он. Я помню, мы когда-то проезжали мимо, вы тут сидели. Я не знаю, вам тяжело будет? Вы с кем-то живете или сама? Вы, вы с кем Донесете или тяжело? Давайте я занесу вам. На стол! А мы мимо проезжали, там у нас пару ящиков осталось. Говорю, давай до бабушки заедем, мы когда-то тут были. Ой, это вот это провал. летело, да? Или это у соседей? У меня. У соседей. Это мой внук тут живет. Осталось на ночь. Хотели у а. погребе сидеть. А в них Манюня и Максимка. А. Как раз в и кинули. Вау. И все пошло горить. И вот это у меня. Ну, выехали они, да? Выжили? Выехали, выжили. Ну, слава Богу. Все, до свидания. И кота вашего кошку запомнил. Она тут под... Все, до свидания. В подвал, говорит. А потом не выдержали. Кто-то их, короче, вывез. Мне прилетело и прям в тот подвал. Я говорю, так они живы, чи не живы? Говорит, уехали. И я после того, меня трусы типа, начала. все знают. Давай еще последнюю отдадим. А, Умеете борщ варить? Вам надо бабу найти.